Ролик снят специально для канала Exist.ua. Замена фильтра салона машины Kia Cerato. 2007 год, 2-литровый двигатель. Фильтр салона находится за бардачком пассажирского сидения, поэтому необходимо открыть бардачок, опустошить его и убрать вот эту вот резиночку, механизм плавного открывания, и с этой стороны тоже резиночку. Убирается достаточно просто. Немножко поддеть. Немножечко поддеть. Одной рукой неудобно. Механизм плавного открывания убирается в свое же отверстие технологическое. Вот так вот раз, просовывается. Есть доступ к крышке фильтра. Достается аккуратненько фильтр с рамкой. Вот так вот. Вот так вот выглядит старый фильтр. Из рамки его необходимо удалить и поместить наш фильтр на то же посадочное место. Из рамки достается очень просто. Просто собирается вот так рукой. Так сказать, аккуратненько извлекается. На новом фильтре указано направление воздушного потока стрелочкой, то есть сверху вниз. На старом фильтре грязь вся скопилась сверху, следовательно, поток идет сверху вниз, и устанавливать фильтр нужно именно так. Вот так вот. Фильтр находится в рамке. Все прекрасно. Здесь есть такие специальные скобочки, за которые он держится. Первой гармошкой он держится за такой пластиковый выступ с одной и с другой стороны. Необходимо так сделать. Вот так вот взять, посмотреть на сторону и посмотреть верхний, указатель направления. Взять эту рамку с фильтром, направить его и просто утопить до щелчка маленького, характерного. Все. Теперь направляющую плавного открывания натянуть, взять и зацепить ее обратно, как это было сделано. Вот, зацепилась направляющая быстро, плавного опускания. Теперь вот эти резиночки. Необходимо утопить ее туда и аккуратненько засунуть. Опять же, одной рукой не очень удобно. Чуть призакрыть дверцу. Вот так. С другой стороны такая же самая манипуляция. Можно сказать, что фильтр заменен.